одного, и я устрою нам кино. Ты как Мэрилин Монро, как сладкое вино. Ты хочешь одного, и я устрою. Всем привет! Сегодня хочу снять видео про колонку FreeSound. Название у нее FreeSound Boombox 215 UBV2. Вот такой вот у нее пульт. Я про нее уже обзоры снимал, даже разбирал, показывал, что внутри. Но сегодня будет видео про то, спустя год. Чуть больше года я ее приобрел. Вот она у меня год. Играла то дома, то на улице, то брал ее на одно мероприятие, она у меня отработала. Вот. Отработала отлично. Очень громкий, чистый звук. Очень громкая колонка. Причем у нее еще и бас присутствует за счет двух 15-х динамиков. Высокочастотник у нее очень качественно звучит. Вот, что вот по сравнению с электроником EL515, у той высокочастотник немножко в средний забирается. Ну как немножко, как бы он и должен немного забираться, но очень много он забирается, и поэтому бывает даже уши закладывает. Вот, очень сильный там высокочастотник или просто, не знаю, просто может фильтра. Но здесь очень качественно работает. Звук хороший. У корпуса есть минус. У него вот здесь, вот, где присоединяется усилитель, начинает немножко при большой громкости сифонить немного воздуха. Но это, в принципе, у всех подобных колонок такой недостаток есть. Где-то да, что-нибудь сифонит или даже, может, даже и трещит. Ну, треска сильного у нее нету. То есть вот даже вот до клипа я ее сейчас вывел. Лампочка начала моргать. Треска нет, она не трещит, она очень хорошая. Но у нее это немножко... То есть это... Я ее не шумел. Если я электроник шумел, он у меня это лучше стал. Вот здесь я не шумел. Ну, может быть, и буду когда-то это делать. Вот. Ну, она сделана очень хорошо. Можно, в принципе, проложить по периметру уплотнителем каким-то, и все это решится. Вот. Был установлен линейный преобразователь для подключения других акустических систем, потому что я что-то так с выходом так и не разобрался. Здесь, не знаю, я даже провод купил и переходники покупал, и что-то, не знаю, у меня не выходил оттуда звук, не знаю, может быть просто, может брак, я не знаю. И вот подобную колонку, где бы у кого послушать, может кто-то подсоединял. Вот. Ну, фиг с ней, мне она, в принципе, и не нужна. Вот, я вывел и сабвуфер от нее же также подключаю. Вот. Здесь у нее очень удобный, это можно сказать, небольшой микшер. Вот. Тут регулируется бас, высокий, звук на плеер, то есть радио, это общий звук, он всегда на полный стоит. Вот. Потом это звук линейных входов. Вот, можно таким, можно тюльпанами. И микрофон. Вот, микрофон я подсоединял, причем туда и сюда. Микрофон работает у нее очень хорошо, очень качественно. И даже дешевый микрофон зазвучал от этой колонки. То есть усилитель на микрофон очень хорошо звук
не знаю, микрофоны прям отлично от нее работают напрямую. Ну, естественно, да, не отрегулируешь там, то есть ты когда микрофон подключаешь, все частоты идут от общих частот колонки и общего звука. То есть вот такая вот. Ну, так, если где-то, чтобы не тащить с собой, где-то что-то объявить, там можно подключить и сюда. Но вообще, конечно, лучше в любом случае через микшер. Вот. Колонка очень удобная, у нее есть колесики, и передвигать удобно и легко. Вот. Она не особо тяжелая, не помню сколько, но, по-моему, почти 30 килограмм она весит. Но это для такой большой колонки это не очень тяжело. Причем ручки у нее есть, это верхние для того, чтобы катать, и боковые, чтобы ее переносить. Ну, как правило, я ее за эти боковые ручки беру только когда либо из машины вытаскиваю, либо это где-то по ступенькам переношу. Вот. Что я хотел еще сказать? Ну, кроме того, что она, в принципе, очень громкая, ее слышно очень далеко. Она дает очень объемный звук. И басок у нее присутствует, не знаю, не могу сказать, сколько там герц или чего-то. Ну, может быть, не знаю, как, скажем так, как хорошая колонка JBL с 1.15. Может быть, она именно так звучит. Вот. Или, ну, то есть звук она дает достойный. Возможно, даже она JBL-ку перекричит, но по качеству звучания это классная. Вот. Было бы у меня больше, у меня мало мероприятий. Я сейчас от диджейства отошел немножко, не как раньше, а было бы больше мероприятий, к примеру, разных там свадьбы, юбилеи, корпоративы или еще что-то, то я бы обязательно вторую купил. Но а вторая мне просто не нужна. Вот, зачастую в нашем городе приходишь, аппаратуру поставить некуда, и просто тупо ставишь где-то в уголок и небольшой там столик. И в уголке она где-то стоит, не мешается, ничего. Потому что реально бывают такие залы, что даже штативы некуда раздвинуть. Вот, поэтому я ее, в принципе, и брал из-за этого. Потому что зачастую некуда и ставить особо. Да и не хочется, чтобы и мешалось где-то. Вот. А тут ее поставил одну. Либо на сабвуфер. Ну, я брал тогда, она у меня работала, она и Елька. Елька, кстати, у меня служила как головное устройство, как главный микшер и радиомикрофонный. Опять же, я не понес туда ни микшер, ничего вообще. Чисто ноутбук подключил и на телефоне через Bluetooth пускал музыку. Я ни микшер, ничего не брал. Чисто вот EL515 из-за микрофонов, и она у меня как головная была. И к ней же вот это была подключена. Зал небольшой был, там человек где-то примерно 15. И все, всем хватило. То есть такие не особо. Поэтому я аппаратуру держу чисто вот для таких, мало ли что подвернется. Она стоит, не мешает. Бывает вот дома ее включаю. Вот звук мне нравится от нее. Год отработал без нареканий. Вообще просто классная. Корпус у нее, кстати, такой довольно жесткий. Но это у всех пластмашек. Единственное, может быть, каких-то брендовых там DB Technology, либо там JBL, либо RCA. У них может быть, конечно, пластик потолще. Может быть, качественнее они сделаны, но здесь тоже хорошо все сделано. Так что не с чем сравнить, и с ними я не сравнивал. У меня были другие колонки на сравнение. Вот, эту я пока не сравнивал. Ее, в принципе, что у меня были колонки, а было у меня их достаточно. Я сравнивал и были LG, и Sony были вот эти вот большие там такие. Не помню их маркировки. Я их сравнивал с Декспами, там, с Эльтроником. Эта колонка перекричит все.
все LG вот эти вот большие, там где с двумя динамиками, восьмерками. Там Сонька такая же была у меня. Мою Эльку, Декспа моего старого, не старого, а ту, которую я продал и вместо нее купил вот эту. Был у меня на обзоре Electronic 2018, это вот Firebox 1000 она, по-моему. Идет там с подсветкой, как у JBL, там такая яркая гирлянда. Вот. Эта колонка переключит всех, и по качеству она их обыграет. По басу, может быть, уступит немного LG и Соньки, потому что там чисто такие низкочастотники. Но опять же, что бас у них, что бас здесь намного громче и в грудь бьет, и все. Вот, так что пока ее не с чем сравнить. Ее, конечно, можно сравнить с какими-то другими эстрадными профессиональными колонками. Опять же говорю, как от JBL, там, ну или может даже каким-то китайским. Вот. Ну, колонка очень громкая. Вот такой вот обзор сделал небольшой. Сравнивать пока мне не с чем ее. Ну, если что-то подвернется, то, конечно, запишу, покажу.